Аудиокнига «Мысли вслух», часть вторая. Есть только отец, для которого существует его любовница, и больше никого. Когда в 2012 году мать заболела циррозом печени, причем абсолютно не пила, просто у нее была такая работа, располагающая к циррозу, э, отец собрался и ушел к молодой любовнице. Когда через 2 года, 22 июня 2014 года, матери не стало, он позвонил и сказал: «Как бы там ни было, что бы между вами ни было, просто приди, попрощайся, постой у подъезда, постой у гроба, отдай последний долг». На что услышал: «Нет, не приду. Моя новая жена меня не поймет. И, пожалуйста, не надо больше сюда звонить». Да, это было больно. Но как и любую боль, любую обиду, он это проглотил. И решил, что для него больше отца нет. Как бы ни убеждали священники, как бы ни говорили, что да, это кровь, ты обязан его простить, ты должен, ты что-то еще, сколько бы они ни приводили доводов, но понимаете, нет, он не сможет простить по причине того, что он просто не хочет врать самому себе. Можно прийти, можно сказать: «Да, все хорошо, я тебя простил, я забыл» и т.д. Но это будет ложь, потому что в душе этого не произошло. Врать самому себе вот этого точно никогда не нужно. Потому что он понимает, что он на данный момент нужен только своим собакам и кошкам. Нужен настолько, что они просто не могут без него жить. Как только его не будет, они окажутся где-то в приюте. Их физическая жизнь закончится. Дочь уже большая. Да, у нее так же, как и у него, нет семьи. Да, для нее сейчас существует только война и военное положение. Да, при всем желании, учитывая то, что в Израиле война, она бы, может, и хотела сейчас оказаться рядом с ним, может быть, так же думает. О Новом годе, вспоминает, как было хорошо, когда была жива мама, была бабушка, была у них семья, но сейчас она просто не может приехать назад в Россию. Если раз в месяц, раз в 2 месяца появляется в Израиле связь, и у них возникает возможность пообщаться, созвониться, это большая радость. Но когда в следующий раз наступит эта радость, неизвестно. Поэтому даже в уборную и в ванную он всегда ходит с телефоном, чтобы не пропустить. А вдруг именно сейчас? Ну, не об этом сейчас речь. На данный момент он просто сидит, смотрит в окно, за которым все темней и темней, и думает, как бы много он отдал сейчас за то, чтобы просто как раньше посмотреть на часы и понять: жена и дочь сейчас придут с работы, надо успеть приготовить ужин, надо э, наполнить ванную, прибраться, так как так получилось, что волей судьбы ты находишься дома и на коляске, поэтому дом их должен всегда встретить уютом, и это, парень, на тебе. Сейчас же он запустил себя, он уже 100 лет не брился. Раньше у него была борода, но она была всегда аккуратной. Он практически запустил дом, убирается в нем раз в месяц, и то, когда уже становится просто неудобно передвигаться. По причине того, что он не вся передвигается на коляске, иногда на коленях, там, где коляска не проходит. А по причине того, что для себя оно просто не надо. Собаки не жалуются. То есть раньше, когда он все это делал, было желание порадовать дочь, порадовать жену. А для себя, как ты себя не убеждай, оно просто не надо. Да, делает что-то в доме просто по инерции, просто для того, чтобы быстрее проходили дни, просто для того, чтобы хоть как-то было чуть-чуть комфортнее и можно было забыться, можно было отвлечься. Сейчас ждет друга, который приедет, подделает отопление, сделает возможность выезжать на улицу, сделает, одним словом, жизнь немножко комфортней. Но, с другой стороны, он четко понимает, что а сколько этой жизни осталось, а зачем оно все сейчас. В силу того, что, во-первых, он человек, который с юности изучал религию, он не может эту жизнь прекратить сам. А с другой стороны, когда ты сидишь в инвалидной коляске, то у тебя гораздо меньше шансов физически это сделать. Именно физически, допустим,
встать и сделать что-то. Он бы и так этого навряд ли себе позволил, потому что знает, что иначе будет следующая реинкарнация, в которой будет еще хуже, и снова придется все вот это отрабатывать, даже часть того, что, возможно, была отработана здесь. Он надеется, что там он все-таки встретит вновь и свою любимую жену, и маму, и брата. А вот если он что-то сделает, прекратит свой путь здесь и сейчас, то шансы встретиться с ними будут абсолютно минимальными. А вернее, если честно, он понимает, что этих шансов не будет. А ведь он уже 10 лет, 10 с лишним лет, живет мыслью о том, что когда-то он уйдет туда и снова встретит там свою единственную Мариночку. Да, после нее была попытка несколько раз построить семью. Но даже если он не говорит женщинам ничего, он понимает, что они, это индивидуальность, это не она, они не могут ей быть, они не обязаны ей быть. Но тем не менее про себя в голове невольно он все равно сравнивает, а Марина бы так не сделала, а она бы так не сказала. А вот здесь она поняла бы меня без слов. И вот это сравнение, оно не уйдет никогда и никуда. Он это понял уже несколько лет назад и перестал пытаться что-то построить. Потому что, а зачем? Все равно из этого ничего не построится. О, чтобы как-то залечить эту боль, он просто стал относиться к отношениям как к физиологической необходимости, к сексу, как к походу в туалет. Ну вот для того, чтобы жить, это необходимо сделать, потому что иначе становишься нервным, раздражительным. А именно чувство, полет, эмоции, драйв, когда ты пишешь стихи, когда ты влюблен, когда ты счастлив, это, к сожалению, умерло. И это не в его власти. А за окном все темнее и темнее, и приходит ночь.